Ну и еще день выборчей кампании, но хотелось вот это последний день просить кандидатов на посаду мэра, депутаты, что они начали очернять очередной раз друг друга. Понимаю, что некоторым это очень нужно, что прийти или депутатству, или мэру крест. Дорогие. Наступит 26 число, который за ваши слова, за ваши действия будет стыдно. Вы своими действиями, своими работой должны доказать, что, что вы рубили. Мне в Фейсбуке написано было, что я хорошо говорю, но при этом ничего не делаю. Ну, хочу вот сейчас отчитаться за работу, которую я делал в течение времени. Это мне написал. Олег Сергеев. Я не знаю, в друзьях она. Но хочу лично для него и таких, как он, неверующих, сказать, что я сделал. В течение 1991 -го года я начинал заниматься ежемесячным, ежемесячным. Я не прекратил ни одного месяца помощь людей. Я делился от своего бизнеса, от своего хлеба людьми, простыми. Помогал детским домам, Красным Крестам, до сих пор это делаю. Уже лет шесть ежемесячно помогаю своему округу, который я прошел, меняю и лавочки, ставлю и майданчики, и песок завожу, и помогаю людям асфальт, крыши, подъезды, электричество где-то, осветление в дворах, помогаю людям узнать свой край, поехать по э, Черкашине. богатая даже вот церковь я отправил порядка трех тысяч человек ежемесячно, еженедельно. Очень богато, вроде казалось бы, 30 километров они там не были. Люди очень благодарны. Во время своего депутатства меня никто не обвинил, что я там сидел, ничего не делал. Не было такой сессии, я шел, не выступил, не защищал людей, не обсудив начальство. Это тоже против меня не могут делать. Я не участвовал в ни в бюджетных деньгах, ни в бюджетных оформлениях, ну, ни в бюджетных работах не участвовал. Здесь тоже мне ничего не могут делать. Все, что я делал и говорил, это все правда. Поехали. В течение моего депутатства я и в моем округе есть два садика, три, четыре садика и три школы. Я постарался и трудовые коллективы, которые туда, там работают, отправить экскурсию и детей отправив то же самое экскурсию каждого школы несколько раз так что работу я свою читаю делов я был и в первых классах я был в 1 сентября 31 и 31 мая детей давал. кто хорошо учился денежные вознаграждения пожарникам когда было у нас потопление круга возле детской больницы в Юго-Западе, денежные премии дав, кто этот вечер, этот день там работал. Так что я свою работу честно и добропорядочно делал. Хотелось бы пожелать всем остальным депутатам, которые пройдут или были, что столько сделали для своего округа и даже городу Так что хотелось бы, чтобы этот последний день и завтра будет день тише, чтобы вы сделали свой выбор правильно. Выходите, идите голосуйте. Сидя дома, смотря своего окна, не так все прекрасно. Есть проблемы и надо людей нормальных, что решили этот проблемы хоть в ваших дворах, в ваших подъездах, в ваших домах. Пожалуйста, идите голосуйте и делайте правильный свой выбор. Я скажу еще, я сыном иду этот раз в выборе. Я иду от БПП. 11 округ. Сын идет по 12 округу от Лешка. Можно обсудить, почему так. Ну, любому парту есть свои причины, есть свои положительные и неположительные моменты. Получилось, что получилось. Юго-западный округ, юго-западе, это все юго-западе. Гайдара, Ярославская, Тараскова, 30 лет победы. Повезло особенно. Там идут три армяна. Акопян, Макарчан, Макарчан, которые реально ежемесячно работали для людей. Люди это знают, люди это видели, и люди должны это оценить. Пожалуйста, делайте свой выбор правильно.